Всем привет, ребята, и вы на моем канале Animals. На этом канале вы найдете все прикольное про животных, может быть, что-то новое узнаете, может быть, вам поможет в учебе, может быть, что-то. Я буду выпускать видео, постараюсь каждый день и для вас найти что-то новое. Пишите, какую тему и какого животного мы будем проходить первого. Пожалуйста, подпишитесь на мой YouTube канал. Я только начинаю создавать свой канал. Надеюсь, вам понравится, и вы будете ставить лайки и смотреть меня с удовольствием. Всем спасибо за понимание. Люблю, целую. Удачи. Подпишитесь, пожалуйста.